Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на мужчину по судьбе. Кто вам по судьбе? Кто этот человек? Где находится? Где вы с ним можете встретиться? Встретитесь ли вы в принципе с этим человеком? И прежде чем делать гадание, хочу кое-что объяснить. У многих есть такое заблуждение, что если человек по судьбе, то это какой-то один конкретный человек и прям навсегда. Это не так. Люди, которых мы встречаем в нашей жизни, они нам все по судьбе. Но они приходят и уходят, понимаете? Я буду смотреть на год. Кто вам на этот год, на следующий, 2023 год, кто вам по судьбе, кто этот человек, где он находится. Если вам это интересно, присоединяйтесь. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы вводят моими руками, что сейчас от нас скрыто. Так. Девчоночки, отсыпка у нас общая, но раз вы на этой отсыпочке, значит здесь есть для вас очень важная, полезная и ценная информация. Сразу хочу обратиться к тем девочкам, кто хотел бы выйти замуж, но, как говорится, нет достойного претендента на роль будущего мужа. Девчоночки, вот прям вижу, да, кто-то очень боится, кто-то тут с переляку думает, что у них там венец безбрачия, какая-то порча на вечное одиночество, там прокляли, закляли, не знаю, да, вот какие-то страхи вижу. Слушайте, это все ерунда. Нет у вас проблемы для того, чтобы выйти замуж. Нету ее, да? Нет на вас венца безбрачия, нет у вас там проклятий, там порчи страшной. Ее нету. Все это у вас в голове. Слушайте, вам нужен механизм такой, знаете, который запустит энергетику для того, чтобы выйти замуж. Возможно, я позже сделаю отдельную отсыпку на замужество. И если вам будет интересно, я расскажу, вот запишу следующее видео, да, и расскажу, что можно сделать, чтобы привлечь настоящего жениха, ну и, скажем так, да, брак уже такой, свадьба со всеми вытекающими. Вот есть такие хорошие старинные обрядики, абсолютно безопасные, но очень действенные. Вот, пишите тогда в комментариях, для кого эта проблема, кто себя узнал в моем описании, я вам помогу. Так, ну давайте пойдем по порядку. Человек по судьбе. Смотрите, кто-то из вас уже с этим человеком общается, то есть вы его знаете, вы с ним общаетесь. Кто-то просто знает, да, там, привет, пока. Кто-то уже даже прям встречается с этим человеком. Да, есть этот человек. Но почему-то в сегодняшнем дне, видите, вы как по разные стороны находитесь. Я так понимаю, что не вместе вы проживаете, да? Какие-то обстоятельства, которые не позволяют вот прямо здесь и сейчас вам сойтись. Другие же девочки, вы просто на пороге встречи со своим мужчиной по судьбе. Тут буквально вот, в течение, не знаю, там 10 дней, там кто-то 15 дней, да, вы с этим мужчиной обязательно встретитесь. Обязательно. И в данном конкретном случае не вы ищете себе этого мужчину, там вы ходите, да, с биноклем, и то направо, то налево, где ты, мой милый суженый ряженый. Нет, это он идет к вам, это он ищет вас. Вот знаете, как учуял вашу энергетику, сам не понимает, а вот его тянет в вашу сторону, тянет в вашем направлении. То есть он на вас сам выйдет. Ну, такой вот, видите, как песочек разделил
разделил, да, для моих зрителей. Давайте теперь поговорим о тех, кто уже общается, встречается, знакомы. Смотрите, мужчина здесь, мужчина четко уверен, что вы его женщина. Вот он это понимает, он это видит, он и сам не понимает, откуда у него это знание, откуда эта уверенность, но там все железнобетонно, да, он вас выбрал, он на вас идет, он вас добивается. А вот у женщины есть сомнения, да, по поводу этого мужчины, по поводу, он ли это, стоит ли быть с ним, предаст, полюбит, погубит, да, очень много сомнений. Но я так понимаю, что это все основывается на вашем предыдущем опыте, причем не самом прекрасном. Здесь и страхи, здесь и подозрительность. Но вы имеете на это право. Вы имеете право, хоть вы и не сапер, но, извините, страдать и мучиться, каждый раз вот разбивать свое сердце, но так здоровья никакого на это не хватит. Да. Вас что-то в нем смущает. Вот есть аспекты, которые вас смущают, причем смущают очень сильно. Вот как что-то подозреваете, как что-то, вот знаете, как ширму чувствуете, что-то он от вас скрывает. У кого-то отыграется, что мужчина не до конца свободный, да? Либо он не до конца порвал со своим прошлым. Там, да, думаете, ой, давай, там наговорить можно 100 пудов. А на самом деле, поди знай, как там у тебя с твоей бывшей, либо там с семьей, где ты там сейчас находишься. Да, есть у вас основания на то, чтобы ему не доверять. Здесь отчасти и он сам виноват. Понимаете, вот это глупое желание казаться лучше, чем он есть на самом деле. Вот у него сейчас первоочередная задача – это вас завоевать, зачаровать, да, как покорить вас, чтобы вот прям влюбилась. И он вот на себя там и пушок, и там блестяшечки, и всякие там бусинки прям наклеивает. Наклеивает, а видно, что они отклеиваются, как в том фильме, да, у вас ус отклеился. Вот, и это вас смущает. Вы, по сути, женщина очень прямая, честная, прямая. Вы ненавидите, когда вот там люди что-то искажают, приспосабливают, коверкают, да, там тень на полутень наводят. Для вас это чуждо, это противно, у вас даже на это рвотная реакция. У кого-то прям вижу, прям тошнит от этого всего. Возможно, пострадали от лжи в прошлом, да, вот как причина может быть. Вы очень, кстати, в этом деле принципиальный человек. И вас это смущает. Вам нужно с ним поговорить, и поговорить прямо, так и сказать: слушай, я все понимаю. Я понимаю твои желания, твои стремления. Но если ты хочешь быть рядом со мной, будь со мной предельно честным. Чтобы у меня не было задней мысли по поводу тебя и твоего бэкграунда. Вот такой разговор, поверьте, он не только навредит, он очень-очень поможет. Очень поможет. Так, смотрите, у вас с этим мужчиной прекрасный шанс есть на брак. Просто замечательный. Но потребуется какое-то время. Вот действительно потребуется время. И это время потребуется не для него, а именно для вас. Для того, чтобы вы полностью убедились, как говорится, успокоились, вот, и сказали: да, это оно, принимаю, буду. Вот. Мужчина сам по себе неплохой вышел, не очень неплохой. Легкий и на разговор легкий, и в поведении легкий. Нету каких-то сложностей в характере, ну, кроме вот этого желания там себя приукрасить, там, подхвалить себя, нахвалить себя. Вот. Кстати, мужчина очень сложно справляется со всякими стрессовыми ситуациями, с критическими ситуациями. Ему характерен ступор. Знаете, когда вот что-то плохое происходит, некоторые начинают там активничать, там, бежать, там, что-то делать, а он как в ступор впадает. Ну, это его личная особенность, возможно, связана с его знаком зодиака, то есть как продиктовано, как говорится, звездами. Вот. Вы как друг друга очень хорошо дополняете. Вы активная, боевая, ну а он где-то вот помягче будет, чем вы. То есть мужчина, в принципе, хорош, любит. Вы, я вижу, тоже готовы его полюбить. Готовы, еще не любите, но готовы полюбить. Ваши отношения, они должны дойти до кондиции. И будущее этих отношений решает женщина. То есть вот как вы решите, так оно и будет.
Так, следующий момент. Момент для тех, кто еще не познакомился. Для тех, кто не познакомился. Но у вас какие-то мужики под ногами крутятся. Какие-то вот они никакие, да, вот вы на них смотрите и думаете, боже, жалкое зрелище, господи, ну кого выбрать? Один хуже другого. С другой стороны, возможно, какой-то прессинг от женщин. Тут женщины вышли, то ли подруги, то ли родственницы, которые говорят, ну что ж ты делаешь, тебе сколько годиков, да, надо же замуж выходить, ну что ж ты одна, да, там может мамочка ваша вот прям пилить вас и говорить, я хочу внуков, я хочу быть спокойна за тебя, что ты рядом с хорошим мужиком. Вот. И вас прям как толкают в объятия всякого сброда. Простите, пожалуйста, но вот как я вижу, так и я вам и говорю. Девочки, никого не слушайте. Никого не слушайте. Вот это идиотское выражение, как хромой, кривой, обымой, забудьте его напрочь. Не нужен вам ни хромой, ни рябой, ни косой, там, не знаю, там, серо-буро-малиновый, не нужен вам. Вам нужен нормальный, хороший, достойный вас мужик. Вот кто вам нужен. Вот, поэтому вот этот свой круг общения, вот вообще забудьте про них. Да, общайтесь, да, дружите, но так, чтобы выбирать из худшего, да, лучшее, не надо. Нет, не опускайтесь до такого уровня. Вот поверьте, чтобы не было проблем, чтобы не было разбитых сердец, травм всяких сердечных, не надо. Там мужчины не вашего уровня, они вас недостойны. Вот никто из них вас не достоин. И никто из них вас счастливой не сделает. Вас сделает тот, кто к вам, вот, пожалуйста, скоро войдет. Знаете, я вас вижу очень скромной женщиной, очень скромной. Вы внешне, как такая, знаете, снежная королева, вот, по крайней мере, мужики вас так считывают, как неприступная крепость, да? А по факту вы такая маленькая, очень ласковая, добрая девочка. У вас очень необычная энергетика, такая нежная, прям такая сладенькая энергетика. Вот не надо, девочки, вам вот этих нехороших мужиков. Поверьте, они не оценят, они не поймут, кто вы такая, просто не поймут. Вам нужен мужик сильный, вам нужен мужик вот прям защитник, надежный, чтобы с такими широкими плечами, чтобы прям, знаете, как на руки взял, да, и по жизни понес. Вот такой вам мужик нужен, вот на самом-то деле. Вы, вот смотрите, если первые девочки, кто уже общается, встречаются, они сами по себе сильные, то вы нет. Вы больше как нежная, такая вот хрупенькая, как балериночка такая, знаете, прям такая хрупенькая. Поэтому вам нужен сильный мужчина. И этот сильный мужчина в вашу жизнь придет. Сильный мужчина, кто он такой? Знаете, либо он давно уже в разводе, либо он вдовец. Вдовец, действительно. То есть никого рядом с ним сейчас нет. У него жизнь пустая, то есть в плане эмоций, чувств к другой женщине нет. Даже воспоминаний каких-то нет. То есть он настроен на любовь, он настроен на то, чтобы найти свою женщину, и вот он к вам идет, на вас идет. Мужчина, он работящий, судя по вот этой кирке, либо он уже на пенсии, да, либо он тяжелым трудом заработал себе все, что у него есть. Кстати, еще может отыграться, что у него какое-то собственное дело, да, он собственным делом занимается. Человек, он властный, человек, он очень авторитетный, прям такой, знаете, глаза такие, как буравчики у него. Но на вас он будет смотреть с любовью и нежностью. Да, прям с самой первой встречи. Вот люди, кто его знает, его побаиваются. И даже вот ваши там знакомые, когда с ним познакомятся, все будут говорить, ой, он такой страшный, да, он такой суровый. А вы будете в шоке, будете говорить, да нет, да что вы, да он самый нежный, он самый добрый. А вот он самым добрым будет только с вами. Вот поверьте, только лишь с вами. Потому что прочитает вас, вот эту вашу тонкую душу, да, строение вашей души, вот все это увидит, восхитится. Он, как, знаете, такой эстет, он будет наслаждаться тем, что вы такая нежная, что вы такая уникальная. И ему в первую очередь захочется вас защищать. Это то, что вам нужно. Девочки, не могу сказать, как вы познакомитесь, вас много, вы разные, но инициатор этого знакомства именно мужчина.
Именно мужчина, вот он идет на вас. Не вы там как-то активничаете, чтобы с ним познакомиться, а он. Может, через интернет вы познакомитесь. Вот найдет он вас по вашему профилю, он возьмет, напишет вам. Вот, а вы ответите. Ну, так будет знакомство. Либо где-то вы будете в городе ходить. Мужчинка подойдет познакомиться. Может быть, на каком-то мероприятии. Может быть, в каком-то публичном месте будете находиться. Да? Но он к вам подходит. Именно он. Так, по поводу этого мужчины. Я еще очень важную вещь хочу сказать. Этот мужчина, он как путешественник, что ли. Он переезжает всегда с места на место. Вот я не вижу, где он живет. Либо у него нет определенного места жительства, но он не бомж. Нет, не думайте. Явно не бомж. Скорее всего, он каким-то видом деятельности занят, что ему постоянно нужно вот ездить, поезжать, переезжать. Курсирует, да, в каких-то направлениях мужчина постоянно. У него есть мечта. У него есть мечта о теплом доме. О своем доме, именно о доме, не квартиры, там, не какие-нибудь там апартменты, хочет свой дом. Может быть, он уже даже где-то заложил место под дом, да, может, там кирпичи уже заложил, фундамент залил. Вот, но дело как-то у него не идет. Ну, занят как бы и для кого? Для кого строить дом, если женщины-то рядом нет? Так, по возрасту. Ну, мужчина, смотрите как, у кого-то отыграется, что он как вы, а у кого-то отыграется, что пару лет постарше, чем вы. Постарше, да. В принципе, ментально этот мужчина, даже если как вы, но он гораздо старше вас выглядит. То есть он в жизни уже много всего повидал, и в всяких передрягах был, и хлебнул, как говорится, да, врагу не пожалеешь. Ну, стал только крепче, стал только сильнее, да умнее стал. Хороший опыт получил. Жесткий, но хороший. Ой, девочки, вам так завидовать будут. Вам так будут завидовать женщины. Подруги особенно будут завидовать. У кого есть сестры, сестры могут очень завидовать. Вот будут завидовать его отношению к вам. Вот как он бережно будет к вам относиться. Вот как с нежностью там поможет, придержит, поддержит. Знаете, он даже может вам по домашним, вот, с домашними делами, вот, с хозяйственными делами тоже может вам помогать. Так, встреча уже вот-вот на пороге. Знаете, что интересно? Вы совершенно не будете готовы к этой встрече. Он вас увидит вот такой, какая вы есть, там, без макияжа специального, без каких-то там нарядов умопомрачительных. Вот как-то простенько вы будете выглядеть, и одежда на вас будет очень простая. Да? Вот именно вот суть вашу прочитает. И вот сразу поймете, что не кинулся он на прелести, выпуклости, пуклости, да, а кинулся именно на вас, на вашу персоналию, да, на ваш характер, на ваш взгляд. Еще, кстати, будете думать, да, что же он во мне такое разглядел, что он во мне такое нашел. Вот именно во втором случае мужчина от вас не отстанет, пока вы не станете его женой. Да. Если в первом случае здесь женщина все решает, вот, хочу с ним буду, не хочу, дальше пойду другого найду, то во втором случае нет. Здесь именно мужчинка прям будет пыхтеть, кряхтеть, уговаривать, заговаривать, с бубном вокруг вас плясать, но добьется. Я вижу, что у вас вот точно будет свадьба. Причем свадьба как-то у вас быстро произойдет, там, в течение пару месяцев, 3 месяца, 5 месяцев. Он отказа не потерпит. Да? Либо он сделает все возможное и невозможное, чтобы вы ему не отказали. Хорошие отношения, хорошие, такие добротные, вот именно семейные, вот как в старину, да? Не новомодные, когда там люди партнеры, там у каждого свое мнение, там дискуссии, разговоры, переговоры, да? А здесь вот именно мужчина. Мужчина, вот он вас выбирает, он все решает, ну а вы как послушная жена за ним идете. В принципе, ничего плохого нет, особенно вот если вы такая, как я описала, да? Девушка спокойная, кроткая, вот вам такой мужчина нужен. Защищать вас будет, любить вас будет, оберегать от всяких неприятностей будет. Ну, сила есть, возможности есть, желание есть, а почему нет? Почему нет?
вы, знаете, как вы в этого мужчину влюбитесь, даже не столько, как вот он выглядит, а в его харизму вы влюбитесь, вот в его силу, эту надежность. Да, он как и муж, и отец, вот как два в одном идет для вас. Хороший момент. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.